Ну разберитесь, это же ваша страна. Вот если это дело касается вашего ребенка, вы как бы разбираетесь, даже в детские болезни погружаетесь. Ну так, да как следует погружаетесь. Начинаете лучше разбираться, чем педиатр, там, почему кашлянул или там, почему горло красное. А тут страна ваша, от которой зависит ваша жизнь, вашей семьи, и этого же вашего ребенка. Ну надо как-то потратить на это время, хоть чуть-чуть-то. Ну поднять одно место и найти время, чтобы разобраться в проблемах вообще страны, почему мы живем, почему мы так живем, почему мы остановились в своем развитии, в чем наши проблемы, из-за чего нас колбасит. Ведь завтра же вас убьют, потому что в конечном итоге, что большинство людей не сумело найти время просто понять элементарные вещи. Что ж, обычные дела нас с тобой